Политическое прощание с вашей фамилией. Это вам. обездвиженность нижних конечностей. Надеюсь, в этом зале это не так. Нет. Я доктор, доктор Арахмелитолог. Так что, дорогие друзья, здесь несколько свадеб проходят одновременно, не год заодно, так что я в у вас приехал не первый, конечно, но вы все меня больные, здоровые, единственные и неповторимые. Друзья мои, на прошлой свадьбе, на я только что -то побывал, я поставил диагноз. Хроническая бездвижность нижней части тела. Вы показали, что у вас этот диагноз ни у кого не прокажет. Вы хорошо двигаетесь и нормально себя чувствуете. Но, дорогие друзья, у меня осталась одна маленькая задача. Я пишу диссертацию по я мужчина. Будет это нарастать, как еще он вас не лежит. Мужчина тоже, да? Пожалуйста. Так, еще мужчина. Вот там вот я помню сидел человек, который просил мне вернуть денежную сумму. Так, сейчас мы посмотрим, посмотрим. Молодой человек, молодой не закрывайте, пожалуйста, это вам. Вызов для вас, доктор, приехал, надо выходить. Надо. Вот еще есть четыре у вас девушки, как бы, но не ваши супруги, как говорилось бы, не ваши. Есть такие четыре девушки, которые готовы составить пару вот этим вот подочаровательным вот, мужчинам? Естественно. Вот здесь можно все. Значит, раз, два, да, вот три. И еще одна, кто-нибудь одна. Еще одна. Еще одна. Одна да, подочаровательная, вот, давно. а то Вот здесь вот такие африканцы. Измерители объема легких на свадьбе существуют. Резиновые. И естественно не зря. видите, какая ваша подруга. Вы не против, если, если мы ваше платье точно так же равны. Без проблем. Будьте добры. Все, достаточно, да? Благодарим. Благодарим. Теперь присаживайтесь все на свои места. И давайте насладиться зрелищем. Уважаемые министры, будьте добры. Вот чуть-чуть сюда -чуть пошли. Этот конкурс называется «Заботливый муж». Докажи На жене, смотри, крыши, они по за платье. Вика. Отвлекайся, манер сработал. Сбор между мною и похитителем. Мне можно не видеть, честно слово, не знаю. Я не знаю, что будет делать дальше жених. Я буду на его месте. Да. Это во-первых. А если не найдет, то что? Вы представляете, что делать? Как же невеста пойдет домой первый первую брачную, значит, в Ей придется оставаться здесь, уважаемые жители. Я не знаю, что вы будете делать. Надо найти Давайте позовем на помощь друга. И помощь самого. И если телефон и звонок. Какой можно предложить другу, если сегодня уже опытный, семейный укопился у всех? Других практически нет. Где свидетель? Смотрите, она ну -ка, ну -ка. Нет, нет, не подходит явно. Явно не подходит явно. Подходит мне? Нет, только не она. А вот там еще кроссовки какие-то есть. Нет? Не они? Вот в этом обувь места. В этом, да? Разве нет? А чего очень даже свалительный обувь? Друзья. Да не может быть здесь все свои. Явно, явно. Пожалуйста, Друзья мои, вот эти радужные шарики, как символ радужных, надежд молодых. Сейчас молодые будут отпускать в наше великолепное голубое небо. Давайте, нет, пожалуйста, здесь еще отца. Пары, как они сделали.